О полезных свойствах этого продукта знают многие, сегодня расскажу, как приготовить имбирный чай от кашля. Вкус этого чая настолько сильно вам понравится, что он войдет в список ваших фаворитов. Такой чай сможет помочь людям с простудой, ведь в его составе содержится огромное количество витаминов. Горячий, ароматный и насыщенный имбирный чай подарит вам хорошее настроение. В идеале можно периодически заменять обычные приемы черного или зеленого чая имбирным, это поможет вам всегда оставаться здоровыми и жизнерадостными. Досмотришь видео и я предложу записать список ингредиентов. Подпишитесь на канал, есть еще много вкусного. Как и обещали, расскажем ингредиенты. Имбирь молотый, 50-80 грамм, вода 1 литр, лимон, 2-4 долек, корица, бадьян, по вкусу, мед, сахар, по вкусу, количество порций, 2-4. Не останься равнодушным, вырази благодарность одним лишь щелчком, подписываемся. Всем добра, заходите еще.